Друзья, всем привет! Сегодня вы увидите классный видеообзор очередной квартиры от студии Gradis. Здесь был очень интересный запрос, и чтобы раскрыть его в полной мере, я пригласил ведущего дизайнера Ольгу. Оля, привет! Привет, Иван! Сегодня она нам расскажет, покажет, какие реализовывались идеи, какие фишки закладывались в этот интерьер, поговорим о планировке. А еще сегодня специально для вас мы будем разговаривать с руководителем проекта, который вел все это хозяйство, так сказать, с тем, чтобы все реализовывалось вовремя, укладывались мы в бюджет, ну и все такое прочее. В общем, я знаю, что многие задают вопрос, кто это такой руководитель проекта, вот сегодня вы и узнаете. Поэтому большой обзор, готовьтесь, будем смотреть, показывать. Это ЖК Первомайская, 60, так что, ребята, поехали смотреть. Итак, мы с вами находимся на 21 этаже, за окном великолепный вид, в 3 стороны окна. Ребята, это просто подарок для эстета, знаете ли, можно сидеть, наслаждаться видами, хотел сказать покуривать, попивать чаек. Красота-то какая, лепота. Оль, давай поговорим о том, с чего вообще все начиналось. Какие задачи перед тобой поставил клиент и, собственно, как ты их решала? Наши заказчики – это взрослая супружеская пара, и задача, которую они перед нами поставили, была действительно очень интересной и нетипичной. Но для этого и нужны дизайнеры, чтобы решать в том числе и сложные заковыристые задачи. Здесь была свободная планировка от застройщика с выделенными мокрыми зонами. И наши клиенты очень хотели выделить в этой квартире очень явно и четко мужскую зону в квартире, женскую зону в квартире и какую-то общую такую часть для посиделок, для домашних встреч на нейтральной территории. Точно, совершенно верно. Я, собственно, поясню, что такое свободная планировка, если кто-то не знает. Это значит, что есть контур квартиры, а внутри нет никаких перегородок. На планировке они есть, а в жизни отсутствуют. Обозначены мокрые зоны, это значит, где должен располагаться санузел и ванная комната. Собственно говоря, вот и все. И перед нами стояла задача придумать планировку удобной, функциональной, так, чтобы здесь было удобно жить и работать супружеской паре муж-жена. Вот. Детей мы здесь не учитывали, так что здесь все для удобства двух людей. Да, ну, собственно говоря, вот планировка, и вот в планировке что решала ты, расскажи. Как ты уже заметил, Иван, наши заказчики здесь не только отдыхают после трудового дня, но они здесь и работают практически все свое время. Поэтому мы учитывали то, что необходимо выделить 2 отдельных рабочих кабинета для мужа и жены. Эти кабинеты должны друг с другом не соприкасаться, находиться в разных частях квартиры, для того, чтобы каждый мог в тишине делать свои дела, свою работу и не мешать другому. Так, при входе правая часть квартиры была отдана под мужскую зону, с мужским кабинетом, с мужским гардеробом, с мужским санузлом. То есть такая мужская территория. И левая часть квартиры отдана под женскую зону, рабочую, зону отдыха и также гардеробную. И объединяющим звеном этой планировки и служит кухня-гостиная, в которой мы сейчас с тобой и находимся.
Обычно в планировках, когда мы делаем, мы реализуем такую идею, стараемся, по крайней мере, реализовать, что родители в одной половине квартиры, а дети в другой. Как бы правое крыло, левое крыло. Да, а здесь получилось так, что здесь зона мужская в одной части и в другой зона женская. И на самом деле, друзья, это такая специфика последнего времени. Все это нам пандемия, так сказать, нас толкнула на такие решения, что мы дома организовываем офисы, рабочие места и делаем их максимально комфортными. Да, потому что если раньше мы могли поставить туалетный столик в спальне и подразумевать, что там на ноутбуке периодически можно делать какие-то рабочие дела, то сейчас, ну и конкретно касаемо наших заказчиков, мы понимаем, что этого абсолютно недостаточно. Нужны хорошие, удобные рабочие места с возможностью разместить несколько мониторов, с возможностью разместить документацию, принтеры, ну, то есть все, что необходимо людям для работы дома. И чтобы все еще красиво было. Да, все верно, для этого к нам и приходят. Слушай, такой вопрос еще расскажи, пожалуйста. Все, кто приходит, ну ты сама знаешь, жалуются на то, что мало мест хранения, негде верхнюю одежду, такую одежду, постирочную, всего этого не хватает. Ты здесь как решал этот вопрос? Здесь, в этой квартире у нас спроектировано несколько зон хранения. Безусловно, в зоне прихожей большой гардеробный шкаф для верхней одежды, для обуви. Мы просчитывали с заказчиком необходимое количество. То есть прямо пары, сколько штук и где, сколько места займут? Да, учитывали и объем зимних пуховиков, потому что мы понимаем, что мужская зимняя одежда, также и женские шубы, да, они тоже занимают достаточно много места. Я говорила уже о том, что у нас 2 отдельных гардероба в мужской части и в женской. Также в каждом помещении в целом у нас предусмотрены различные многофункциональные зоны хранения. Об этом мы много думали в этом проекте, и нам удалось это реализовать. Ну, еще и много офисного хранения, там под всякие принтеры, бумага, книги, да. Тоже здесь большая такая работа с этим велась, собственно говоря. Ну окей, слушай, расскажи про идею. Обычно заказчики приходят со своими аналогами, которые где-то там накопали в Пинтересте или в Инстаграме, раньше так было, и вот показывают, говорят, хочу так. Вот. Но тем не менее у нас очень часто получается немножко по-другому, потому что мы придумываем какую-то свою идею для каждого интерьера. В чем идея была? Да, поскольку в этой квартире важно было продумать удобства и для работы, и для отдыха, и для встреч с друзьями, то основная идея – это сделать такую машину для работы и жилья, не забывая о функциональности каждой зоны и не забывая о том, что важны для заказчика были не сиюминутные тренды, там, например, какой-то цвет, который конкретно в данном сезоне моден. Было важно отразить именно их ощущения от пространства, их любовь к простым геометрическим формам, к ясным, понятным, четким линиям в интерьере. Слушай, простые геометрические формы, они здесь везде прослеживаются, действительно это так, но при этом здесь очень богатый цвет, в том плане, что он очень сложный, он такими пятнами раскидан по интерьеру. Ты вот расскажи про эту историю, как работала с цветом, почему они такие, что они олицетворяют, какую атмосферу должны передать и почему именно упор на цвет. На балансе четких, простых, ясных геометрических форм мы ввели сложную цветовую палитру с приглушенными, такими чуть таинственными цветами, которые даже и не всегда понятно, как можно назвать, да, эти цвета. Это та цветовая палитра, которая в том числе хорошо перекликается с пейзажем за окном. Ты говорил уже о том, что город и пейзаж здесь играют большую роль. Он буквально входит уже в интерьер и является его неотъемлемой частью, потому что огромные панорамные окна, здесь 7 панорамных окон по всей квартире, они действительно окружают и окутывают весь наш интерьер. Поэтому вот все, что мы видим в течение года за окном,
это так или иначе находит свое отражение в интерьере. Сейчас мы сидим напротив прекрасного осеннего пейзажа, и все, что в материалах нас окружает, это безусловным образом перекликается. И цвет крыш, допустим, с диваном, да, с этим гармонирует, и осенняя листва здесь тоже прослеживается в интерьере. То есть это такое попытка все гармонизировать, не только интерьер, но и экстерьер. Ну, мы вам покажем, дорогие зрители, постараемся, что там сейчас за окном происходит. И наш интерьер действительно очень гармонично, они переплетаются, то есть и при этом внутри ощущается какая-то безусловная гармония, сидишь, и здесь прям тепло, уютно, здорово. Ну вот как все вы просите по-домашнему, хотим уютненько, вот он тот самый настоящий уют. Но опять же повторюсь, что это делается для конкретных людей, не для всех, как это обычно кафе, рестораны, а здесь для конкретного. И получается, ты же пыталась понять у человека, что ему надо на самом деле, и вот каким-то образом уловила, что вот эти вот цвета, вот эти вот формы, то есть как это происходит. Да, действительно, мы много общаемся с заказчиками, мы не только и даже не столько внимания уделяем обсуждению аналогов из того же Pinterest, да, сколько мы просто разговариваем о том, какой образ жизни ведут люди, что их интересует, там, рыбалка, охота и так далее. Наш заказчик прекрасно любит играть на музыкальных инструментах, он играет определенный музыкальный стиль. Вот это вот его любовь к определенной музыке, она здесь тоже в интерьере прослеживается. То есть все это мы выясняем в процессе общения с заказчиками. Ну, я тогда предлагаю пойти посмотреть, как выглядит интерьер, различные фишки, пообсуждать их, какие тут приемчики есть, что интересного, какие странные ручки или что тут, что вообще, чтобы, так сказать, нашим зрителям быть полезными и интересными. Пошли? Да, пойдем. Друзья, мы в прихожей, сейчас отсюда начнем обзор нашей квартиры. Оля, рассказывай, что тут у нас вообще, как, что почем? Мы с вами заходим в квартиру и попадаем, естественно, в прихожую, где мы спроектировали большой удобный шкаф для верхней одежды. Обратите внимание, что он у нас не сделан не до пола, как это обычно. Он такой парящий. Вот я как раз хотел задать вопрос, зачем это сделано, то есть, что за дыра снизу? Наши заказчики очень хотели, чтобы обувь можно было быстро снять, поставить быстро, также быстро надеть. Буквально вот так вот, тынь туда. Ну, кстати, очень удобно. Одним движением. Слушай, ноги. ну а цвет очень интересный. Расскажи, что это такое, почему он такой. Ну, вообще с цветами ты уже сказала, что здесь так очень мощно поработало, и чтобы вид из окна сюда перетекал. И вот, в общем, я вижу, это прямо какая-то тут золотая осень, можно сказать, частичка ее. Что это такое? Да, для покраски шкафов, фасадов выбран медный оттенок. И здесь как раз идея вот этих вот теплых обволакивающих цветов. Ты заходишь, и ты сразу чувствуешь домашнее тепло, домашний очаг, теплые осенние какие-то ноты, может быть, какой-то теплый напиток с корицей, вот что-то такое напоминает. Очень круто, он прямо переливается, то есть смотришь с разных углов, и он разными какими-то оттенками предстает. Здесь же напротив большое окно, свет поступает, отражается и бликует, то есть очень такой получился шкаф совершенно необычный по своему внешнему виду. Но кроме того, мы же скрыли еще и дверь в мужскую зону. Дверь и часть стены также покрашена в этот оттенок, и выглядит это совершенно такой одной монолитной Да, ощущение, что стеной. это одна стена, и даже не поймешь, что там вход. Это, кстати, что за дверь у нас? По-моему, Софья, да? Но об этом расскажет Таня, наш менеджер проекта. На каждом нашем проекте работает команда, а не один дизайнер. И это руководитель проектов Татьяна. Знакомьтесь, Таня, привет. Привет. Да, и я ее позвал специально для того, чтобы она немножечко рассказала о том, какую работу выполняет на проекте. Дело в том, что эта работа практически не видна, но тем не менее она архиважна, потому что это правая рука клиента, или уже даже непонятно, или сам клиент на объекте. А моя задача это все реализовать, найти те самые ресурсы, которые нам помогут сделать такую же красивую картинку, как она есть на
в дизайн-проекте. Слушай, ну это такая общая фраза, давай поконкретнее рассказывай. Вот проект сдан, ну хотя на проекте тоже большая работа ведется, например, там поиск подрядчиков же, да, там всяких, где что купить, какой объем там заказать, там счета проверить и все такое прочее. А вот ремонт начался, и с чем столкнулись сразу тут, рассказывай. Чтобы нам зайти на объект, в принципе, вот у нас есть просто альбомчик, и этот альбомчик должен вырасти вот в такую красоту в жизни. То есть для этого, конечно, нам нужна команда, которая это все будет делать. И это первое, с чем мы начинаем работать, это собирать эту команду. У нас есть замечательные строители, с которыми мы давно уже работаем, и мы их позвали. Дальше мы выбираем, кто у нас будет заниматься кондиционированием, вентиляцией. Здесь есть эта система. Это отдельный разговор по этой квартире. Вот. И самые основные подрядчики – это поставщики сантехники, света, керамогранита и мебели, конечно. Вот мы их все находим, всю эту команду собираем и начинаем уже дальше прорабатывать, кто в какой последовательности работает и выходит. И прорабатываем узлы, конечно, сопряжения со всеми. Ну, то есть, получается, это этап подготовки, то есть еще даже не зашли на объект, там всякие графики составляются, график производства работ, график финансирования, там, так ведь? Да, на этом этапе мы понятно, что мы не можем каждую деталь и каждую мелочь учесть, но какие-то основные такие пулы работ мы все понимаем, конечно. Со строителями мы формируем график работ, добавляем туда подрядчиков, кто в какой момент выходит и должен появиться на объекте. Ну, кто мы? Я, да. Значит, составляю график работ, который включает в себя не только строителей, но и всех подрядчиков, которые должны появиться на объекте. И, конечно, это параллельно идет с образованием, такой график финансирования называется, чтобы заказчик понимал примерно, сколько это, в какие деньги это выльется. Ну и, конечно, важно заказчика предупреждать, сколько ему в ближайшее время понадобится финансов, чтобы он тоже мог запланировать, и все у нас шло без задержек. Ну окей, ты вот запланировала все, строители запустили, и все, можно же ничего не делать. Можно уйти и спать спокойно. Ну, конечно, нет. Так и делают наши клиенты. Так думают А многие. Татьяна продолжает работать. Да, но каждый день, каждую неделю всегда появляются какие-то вопросы, их много, что-то всегда идет не так. Это же люди, это же всегда у нас человеческий фактор. Ну вот расскажи, что самое такое вопиющее, что шло не так здесь? С чем ты боролась? Мне кажется, здесь что-то всегда шло не так. Ну, в общем-то, первое, что нам нужно было сделать, это когда мы заходим на объект, если у нас идет речь о замене радиаторов, то, конечно, нужно их заказывать. Первое, с чем мы столкнулись, нам, естественно, их не отгрузили вовремя. Это затянуло сроки. То есть строители не могут приступить к каким-то дальнейшим своим работам, пока нет непосредственно радиатора на объекте. Мы заказывали в Германии. Это было после пандемийное время, когда все везде было долго. Вот. И мы тоже попали, конечно, на эту же историю. В общем, немножко это нас подвело. Свободно в понедельник в 5? Да. Жаль, я буду занят. Но строители находили что-то делать, все равно как бы какие-то работы шли, но не так активно, как могло было быть. Пока мы ждали радиаторы на объект, конечно, мы со строителями находили то, чем можно пока заняться на объекте, чтобы ничего не стояло. То есть мы прорабатывали мебель, мы прорабатывали какие-то другие позиции. И, собственно, когда уже радиаторы пришли, уже быстренько их поставили и пошли дальше. Именно в этой квартире, именно в этом жилом комплексе устроено так, что комната для расположения наружных блоков кондиционирования расположена на другой стороне площадки вообще всего этажа. И для заказчика очень дорого, очень дорого, собственно, и затратно по ресурсам провести туда фреон. Первое, что мы решили сделать, чтобы упростить эту задачу, разместить наружные блоки кондиционирования под окнами. Вот. И пока еще управляющая компания не совсем сформировалась, мы сделали быстренько, подсуетились, нашли правильные корзины, согласовали, тем не менее, с управляющей компанией и расположили. Но в какой-то момент жильцы стали против, и пришлось это все демонтировать. Я вижу, боль тебе знакома. Я был женат. Дважды. Вся система монтажа кондиционирования, она очень сильно увеличила срок вообще производства работ, но мы вышли из положения каким образом? Чтобы у нас кондиционеры все-таки были на своих местах, и чтобы нам не нужно было вообще потолки
оставлять не зашитыми. В итоге сделали две системы. Одну мы проложили для наружных блоков кондиционирования, которая была за окнами, а вторую провели в комнатку, где находятся наружные блоки кондиционирования от застройщика уже. И когда уже решение от управляющей компании через суды и через вот эти все очень долгие споры и разговоры было принято, оставалось только немножечко переподключить их под потолком и все. И пока вот это все решалось судами, здесь ремонт продолжался идти, и мы уже ставили мебель, и все, собственно, и паркет, и все на свете все монтировали. Но получается, что ты этот вопрос двигала вперед, помогала его решить, и в итоге все-таки решили для того, чтобы все-таки все запустилось, заработало и было так, как надо. Да, это тут действительно помогало, потому что та история, которая очень сильно завязана на управляющей компании, на суд, то есть заказчик у нас подавал в суд, чтобы мы это разрешили. Это все дело очень долго шло, и мы, да, решили, что все-таки сделаем две системы, чтобы уже это не останавливало процесс. А вот, например, у нас узел с кондиционерами, который мы уже на объекте дорабатывали. По проекту мы хотели, чтобы кондиционер был на этой стороне, но когда уже с конкретными ребятами вышли на объект и обсуждали, они сказали, что, конечно, удобнее вести будет все их коммуникации отсюда. Это была одна причина переноса, а вторая – это то, что когда подобрали кондиционер уже по мощности, оказалось, что он длиннее, чем наш простенок. И поэтому тоже мы перенесли его сюда. И здесь у нас простенок мы увеличили сантиметра на 3-4, чтобы влез уже сам кондиционер, и остался справа зазор небольшой, минимальный зазор до стены. Ну, обычно получается, что все вот эти подобного рода истории ложатся на плечи заказчиков. Всегда любая проблема случается на проекте, и, как правило, она вываливается на заказчика. Когда все идет нормально, ну, как бы и нормально. А здесь, получается, все эти проблемы решаешь ты. Мне вот интересно, много поставщиков, и наверняка кто-то что-то привозит не вовремя, наверняка кто-то что-то привозит не то. Ну, так и происходит на самом деле. Вот расскажи что-нибудь из этой истории. То есть вот у нас очень много цветов здесь намешано, я не знаю, вот перегородка какая-то катается. Вот что с поставщиками, то есть как ты с ними ведешь работу? Здесь тоже такой уникальный случай. Практически каждый подрядчик что-нибудь хотел делать не то почему-то. Вот. Например, возьмем вот эти вот раздвижные двери стеклянные. А вот те самые двери, про которые мы рассказывали, про порядок монтажа. Здесь у нас находится большой глубокий шкаф, и сама рельса заходит за него. Чтобы все вот так встало хорошо, красиво, тут мы продумывали порядок монтажа. То есть сначала мы ставили рельсу, потом мы ставили шкаф, и уже третьим этапом у нас монтировались сами двери. Сами двери стеклянные, поэтому мы их монтируем всегда в конце, чтобы ни у кого не возникло желания их разбить, когда заносят мебель. А скажи, пожалуйста, вот так вот честно, как на духу, а если бы это делал сам заказчик? Мне кажется, мало кто из заказчиков продумывает вот настолько наперед и думает, что действительно нужно столько людей между собой стыковать. Потому что я уже привыкшая к этой работе, я знаю, что каждый раз, когда мы сталкиваемся с конкретным каким-то узлом, нужно опросить всех, чтобы все было там сделано как нужно. Я думаю, что заказчики с этим не сталкиваются, и поэтому приходится уже разруливать на месте. Там типа пришли, поставили, ой, а что-то не так, надо вот это убрать, вот это перенести, вот это вот вынести, и это все дополнительные затраты. Вот, когда ты заранее об этом проговорил, поставщик в курсе, и, соответственно, он не берет уже дополнительную плату за то, ну, ты можешь на это надавить, да, что он что-то сделал опять не так, что что-то у него там пошло не так, что-то он там не предусмотрел, потому что, главное, ты ему задачу поставила такую, что должно быть вот первое, второе, третье. Вот. Если вы это заранее не проговорили, соответственно, он может сказать, ой, я не знал, давайте-ка еще дополнительную плату возьмем, и мы это все переделаем. Мне нравится эта работа. Когда мы начнем? Немедленно. Почему немедленно? Может, можно побыстрее?
Слушай, расскажи вот про эту штуку. Она прям вот выступает здесь в интерьере. Это зеркало какое-то с какой-то полочкой. Что это? Да, полочка здесь для мелочей. Когда вы пришли, нужно бросить телефон, ключи, какие-то такие мелочи. И эта полочка, безусловно, удобна. Но, кроме того, этот шкаф непростой. Он скрывает щиток электрический. У нас всегда есть проблема, когда бы его спрятать. Да, здесь он еще такой большой, и идут много проводов к нему подходит. Соответственно, была задача спрятать. И получилось сделать несколько полочек. Также Слушай, для... сумки очень удобно поставить, да? Пришел с портфелем, раз туда. Действительно, крем для обуви, то есть все, что необходимо. И прихожая осталась открытой. Вообще, кстати, большая просторная прихожая, и она перетекает в гостиную. Вот. Еще очень интересная штука, мы заходим, здесь такая картина. Правда, в проекте она была несколько другая, но тем не менее. То есть зашли, тут уже какая-то красота нас встречает напротив. Расскажи вот про эту историю. Да, наша идея была сделать не просто прихожую, такое утилитарное помещение, в котором мы разделись, прошли и, по сути, даже не запомнили, что там нас окружало. Идея была в том, что как только ты открываешь входную дверь и попадаешь в квартиру, или если ты гостью пришел, да, по приглашению владельцев, ты сразу понимаешь, что ты пришел не просто в квартиру, ты пришел не просто к людям, а здесь живут какие-то особенные люди, у них есть свои интересы, которые выражены в этой картине, они о чем-то хотят рассказать, да, у них есть какая-то история. И вообще история же есть у каждой семьи, у всех людей есть история, но мы как раз помогаем эту свою историю, свой взгляд на жизнь, свои какие-то интересы выразить в интерьере. И, безусловно, здесь, мне кажется, это очень удалось. Да, и есть, опять же, что пообсуждать за столом вечером, когда гости пришли. А что это у вас там такое висит? Давайте-ка обсудим. Ну, в проекте-то мы помним, что там были ноги девушки. Да, в проекте была интересная картина с таким каким-то глубоким подтекстом. Было бы что обсудить на самом деле, да. Дискуссия бы разгорелась. Итак, друзья, мы в кухне-гостиной. Смотрите, она небольшого размера на самом деле, но здесь удалось разместить и кухонный гарнитур со всем необходимым, и обеденный стол, и диван небольшого размера, но очень удобный для двоих человек. Большой телевизор, тумба, все, собственно говоря, здесь ничего больше нет. Действительно очень небольшая площадь, но при этом ощущение, что здесь много простора. Вот расскажи, за счет чего? Ну, наверное, за счет того, что прихожая сюда перетекает, что вот вид из окна, что еще? Вот. Да, все, что ты назвал, и, безусловно, в помощь нам планировочное решение с кухней, то есть мы углубили ее в нишу, часть кухни спрятали за простенок, соответственно, кухня не выглядит громоздкой, массивной, кажется, что ничего и нет, но кухня всем необходимым оборудована, и она абсолютно полноценно на ней можно готовить. Также в этом пространстве мы сделали интересное развитие по цвету, использовали разные оттенки голубого, голубой более переходящий в зеленый, голубой такой небесный, яркий, и получается вот эти вот цветовые пятна, а также медный фартук, который вторит нашим фасадам в прихожей. Все это и сыграло вот эту роль в том, чтобы в целом это пространство выглядело легким, просторным, не захламленным. Но еще здесь скрыли телевизор, как всегда мы это любим делать, да, то есть черный телевизор на черном фоне стены, тоже такая наша особенность, нечего выпячивать то, что не нужно выпячивать. Сливки? Нет, спасибо, я люблю черный. И черных. Да, действительно же, телевизор по большей части представляет собой просто черный экран. Мы сделали не просто черную стену, мы сделали полоски матовой краски и глянцевой, и как раз свет опять из окна это отражается, все играет, бликует, и как будто бы эта стена растворяется. Она не выглядит такой мощной черной, какой бы была, если бы, да, не было бы. Пошли смотреть мужскую половину. Так, ну что, мы заходим в правое крыло этой квартиры, она полностью принадлежит мужчине. Сейчас мы посмотрим его кабинет, и даже там есть у него свой санузел и душевая. Погнали. Давай, заходи вперед. Что у нас здесь? Мы заходим, и здесь сначала мы в какую-то такую таинственность попадаем, потому что все серое, серые двери. Здесь сразу же хранение на входе, да? То есть здесь предусмотрели? Да, это хранение для личных вещей заказчика, то есть то, что нужно ему под рукой, ну, в повседневной такой жизни. Ну что, проходим в кабинет, так называемый. Идем. Что у нас здесь есть? Диван, рабочий стол, телевизор,
и полка. Рассказывай. Это не просто кабинет, это действительно мужская территория. Здесь наш заказчик будет не только решать рабочие дела, но и встречаться со своими друзьями. Несколько мужчин здесь могут, в принципе, с комфортом разместиться, слушать музыку или даже самим что-то играть. Здесь выполнена звукоизоляция. У нас же заказчик меломан, любит поиграть на инструментах и послушать музыку. Полка предусмотрена для того, чтобы разместить на ней любимый музыкальный инструмент заказчика, для того, чтобы он был всем виден. Это такая гордость для него, поэтому такая открытая полка. И скрытое хранение уже, безусловно, для рабочих бумаг, того, что не должно быть видно. Обратите внимание, что эта комната достаточно темная, темные жалюзи, темный диван, паркет, и она производит ощущение такого какого-то обволакивающего. Но основная идея была, это такой мужской салон. Не хватает виски, сюда нужно добавить виски, пару стаканов и все сложится. Вот, правильно. Кстати, я к чему это сказал, вы обратите внимание, мы сейчас покажем еще и женский кабинет, и вы увидите, насколько он отличается. Он светлый, этот потемнее, но тем не менее конфигурация похожа. Здесь тоже угловые окна, панорамные виды, тоже есть стол, есть полки и все такое прочее. Что здесь еще из интересного, я предлагаю переместиться и посмотреть в обратную сторону. Вот какая здесь интересная штука, то есть когда пришли друзья и пьют виски или играют на гитаре, можно вот так закрыться, опа, и в принципе уже совсем полностью изолироваться. Но я думаю, что большинство времени все-таки они будут открыты, как это обычно бывает с раздвижными перегородками, поставили и они потом живут в таком виде. Смотрите, опять скрытая дверь, и там у нас душевая, но не просто, а с окном, друзья. И это настоящий подарок. Оля, рассказывай. Да, это, наверное, мечта многих иметь не просто ванную с окном, а у нас здесь сделан настоящий душ, просто с огромным, практически панорамным окном. Прекрасный, мне кажется, такой экспириенс для любого человека. И, в принципе, узнаем попозже у заказчика, желает ли он сделать тонировку на окнах, ну или оставить все как есть. Я бы просто оставил как есть. Да, но вот пока у нас тут все без тонировки и вроде как все хорошо. Занято! Что у тебя занято? Вот что в лесу, что ли, занято? Значит, какой интересный нюанс здесь у нас есть. В этом шкафу прячется стиральная и сушильная машина. Это очень удобно. Единственный вопрос был по размещению розеток к ним. Сначала хотели сделать на стене за стирально-сушильной машиной, но это, естественно, получается слишком далеко и неудобно в случае необходимости быстро выдернуть шнур и отключить от питания. Поэтому мы с мебельщиками проработали другой вариант и разместили розетки на стенке корпуса. Таким образом у нас дотягиваются провода и можно руками все это выдернуть в случае необходимости. Вот в этом шкафу мы спрятали систему разводки воды. Сейчас мы покажем. Тут мы уже тоже со строителями продумывали этот узел. Сюда заводится магистральная холодная вода, горячая, и отсюда вот этот мини-коллектор разводит уже воду по всей квартире, что тоже очень удобно, потому что здесь краны все собраны в одном месте. Мы установили фильтра механической очистки, которые очищают воду сразу по всей квартире. А вот в этом шкафу у нас прячется водонагреватель. Точно так же, чтобы он здесь разместился, нам нужно заранее знать глубину этого шкафа и подобрать водонагреватель точно такой глубины, который влезет именно в такой шкаф. Потому что чаще всего они достаточно габаритные, и здесь нужно постараться и найти нужный водонагреватель. Ребята, сейчас я вам хочу показать, насколько это круто, когда душевая с окном. Во-первых, мы здесь сейчас находимся и света нет, электрического я имею в виду, все освещено окном, смотрите. Мы расположили душевую кабину специально так, чтобы прямо в ней оказалось окно. Прикиньте, как это круто. Вот здесь стоишь, принимаешь душ, и ты освещаешься окном и просто наслаждаешься видом из этого окна. Ну, конечно, кто-то будет переживать, меня же увидят голенького. Господи ты, боже мой, что мы там не видели, друзья мои? Ну, перестаньте переживать.
Вы что, прикалываетесь? Смотрите, здесь у нас сделан поддон, сюда льется вода, видите, вот здесь вот бортик такой специальный, и вода не стечет на пол, вся она уходит вот сюда, вот в эту вот щель, здесь специальная, называется Вега, между прочим, то есть вся водичка туда утекает. Очень комфортная большая душевая, здесь напротив радиатор, то есть под окном его нет, а сделан вот здесь специальный дизайнерский радиатор, он же полотенцесушитель, здесь и полотенце сушить, и помещение будет обогреваться очень здорово. Смотрите, сейчас для сравнения покажу вам второй санузел с ванной комнатой в этой же квартире, просто чтобы вы поняли, насколько душевая с окном отличается от душевой без окна. Итак, мы внутри, на самом деле, эта ванная комната тоже небольшого размера, обратите внимание. Но окна здесь нет, и ощущение совсем другое. Вот того простора, того размаха не ощущается. Несмотря на то, что тоже красивая, дорогая плитка, тоже индивидуальная раковина, тоже много хранения. Здесь много зеркал. Это сделано для того, чтобы получить вот тот самый простор, хотя места не очень много на самом деле. Но вот просто, что называется, ощутите разницу. Сейчас у Оли спросим, что она здесь задумала, что за интересная тумба такая с ручками. Это необычная тумба, делалась индивидуально. Очень интересная рифленая плитка, ну и много мест хранения. В этой ванной комнате будет хозяйничать наша замечательная клиентка, поэтому здесь мы предусматривали не только строгие геометрические формы, но еще и какие-то приятные женскому взору детали. Например, ручки на этой тумбе, они круглые, очень приятно за них браться, открывать шкафчики. Здесь шкафчиков очень много предусмотрено, косметики можно расставить сколько угодно. Также еще и хранение в каждом вот этом вот стеклянном зеркальном шкафчике предусмотрено. Поэтому этот санузел действительно сильно отличается от того, что мы видели в мужской части. И здесь очень интересные узлы у нас получились с плиткой. Плитка, как мы видим, неровная, и, соответственно, чтобы красиво зеркало подходило, его нужно было заводить прям за плитку. Для этого тоже мы прорабатывали этот узел и со строителями, с плиточниками, и с ребятами, которые занимаются поставкой и монтажом зеркала, чтобы такую ширину дать зеркалу, чтобы возможно было его туда завести. И при этом здесь мы еще убирали фасадную часть шкафа, чтобы и с этой стороны зеркало заходило в ту сторону и не обрывалось резко. Здесь его не видно, но вот тут видно, что оно туда заходит. Соответственно, когда у нас чуть-чуть шире зеркало, чем вот нужно, и мы туда и туда завели, и есть идея вот этой, и кажется, что зеркало продлевается в обе стороны. И вот когда мы открываем шкаф, мы видим, что у нас здесь есть донышко, и плитку, так как, опять же, плитка неравномерная и имеет большой, очень сильно ярко выраженный рельеф, ее очень трудно под 45 запиливать. Чтобы здесь она у нас не появлялась, мы здесь предусмотрели вот такой алюминиевый профиль, который, опять же, для сохранения уровня всей плитки по всему контуру, мы перенесли уже на эту сторону, под зеркало. Так, друзья, мы в следующем крыле этой квартиры. Это спальня и женский кабинет. Оля, рассказывай, что здесь у нас и как. Эта спальня – еще одно место для встреч для наших заказчиков, которые поработали каждый в своей части и пришли сюда отдохнуть после трудового дня. Поэтому здесь сделано все в очень спокойных тонах, как любят как раз и владельцы этой квартиры, то есть чтобы ничего здесь глаз не раздражало, не будоражило, здесь нужно было просто сделать спокойное пространство для отдыха. Здесь у нас красивая мебельная композиция, выглядит все очень красиво и однородно, но на самом деле здесь работало два подрядчика. То есть у нас есть пожелание от заказчика, чтобы мебель была в основном из МДФ. Соответственно, все, что у нас идет под дерево, это идет МДФ со шпоном, но эта компания, которая работает с МДФ со шпоном, не работает с вот таким покрытием, это МДФ в эмали. Соответственно, нам пришлось совмещать двух разных поставщиков. И чтобы это совместить, тоже мы и чертежи запрашивали, и на месте все обмеряли. И получается так, что вот эта тумбочка и сзади стена
это работа одного подрядчика, и вот эта тумба – это работа другого подрядчика. Но все соединилось как нужно по размерам. Итак, вот мы прямо из спальни заходим в гардеробную. Здесь, обратите внимание, два шкафа друг напротив друга. Вот один шкаф условно женский и другой условно мужской. Соответственно, это очень удобно. В спальне нету больших громоздких шкафов. Я их еще называю гробиками. Вот. А есть отдельная гардеробная, прекрасная, куда можно выйти, раздеться, переодеться. Лучше, конечно, раздеться. И за счет этого мы смогли сделать открытое хранение для одежды, чтобы человек сразу мог увидеть все, что у него есть, выбрать, что ему хочется надеть. Какие-то вещи, которые должны быть спрятаны от глаз, да, у нас предусмотренные шкафчики. Но это удобно, чем постоянно открывать вот эти вот двери и уже забыл, что у тебя в какой части находится. Ну, в гардеробной это и ни к чему. Зачем ты заходишь как бы в большой шкаф и там еще один шкаф? Это действительно очень удобно, то есть когда все на виду. Но и здесь есть еще одна фишка. Да, началось все с того, что здесь, в этом помещении же огромное панорамное окно. Поставить перегородку мы не можем, потому что она бы упиралась в окна бы не открывались. Это, безусловно, сделать это было невозможным. Поэтому мы предусмотрели такую дверь откатную, она зеркальная с двух сторон. Одновременно служит и перегородкой, которая отделяет кабинет от гардероба, и огромным зеркалом. Зеркало расположено рядом с окном. То есть человек, когда примеряет одежду, смотрит, как он выглядит, он освещается не только искусственным светом, но еще естественным светом из окна. То есть, ну, мне кажется, это просто гардеробная, которая топ гардеробных. Гардеробная мечты. Параметрам, да. Огромное зеркало, напротив окно, дневной свет, много хранения. Все прекрасно. Мы открыли перегородку и заходим в прекрасную женскую половину. Это кабинет для хозяйки этой квартиры. Здесь мы спроектировали очень длинный рабочий стол для того, чтобы хозяйка смогла разместить одновременно несколько мониторов рабочих. Аж целых 3. Да, это и необходимо для работы, также принтеры. Сделали хранение для документации, также для каких-то предметов, которые дороги ее сердцу, может быть, какие-то сувениры, привезенные из путешествий. То есть открытое хранение здесь как раз для того, чтобы она могла расставить какие-то фотографии, то есть все, что она хочет каждый день наблюдать в кабинете. Но обратите внимание, какой светлый кабинет, светлое пространство. И при этом все очень тепло, по-домашнему, уютно. Вот такой вот классный кабинет для работы. Я думаю, в течение дня здесь будет работаться прекрасно. Посмотрите, какие классные материалы использованы. Это дуб, натуральное дерево. Стол — это шпон, тоже натуральный дуб, натуральное дерево. Полочки такие. Это все дарит нам теплоту и уют. Мягкая обивка на кресле. Кстати, кресло большое, на котором можно с ногами залезть, как девочки любят это делать. Поэтому специально большое такое. Сделать кофе-паузу. Сделать кофе-паузу, да, и потом проследовать уже в общее пространство. В этом кабинете располагается вот такой необычный интересный светильник. Это гипсовый светильник, и подсветка у него идет внутри. И несмотря на то, что, конечно, каждому светильнику есть своя техническая информация про монтаж, мы со строителями провели не 1 минуту, не 1 час для того, чтобы разобраться, как правильно его смонтировать и чтобы это соответствовало полностью дизайнерским задумкам. Это был сложный очень светильник в монтаже. Оля, ну скажи, вот проект нарисован, квартира реализована, ты здесь, скажи, довольна ли ты результатом, насколько все удалось? Я, безусловно, довольна, прежде всего потому, что наши заказчики говорят о том, что им все нравится, все их ожидания совпали с реальностью. И то, что было нарисовано, и как они сейчас это все проживают и ощущают, безусловно, радует их и радует нас, как дизайнеров. Поэтому я очень довольна как всем процессом рабочим, так и нашим результатом. Спасибо тебе, Оля. Надеемся на новые творческие победы из твоих гениальных рук. Спасибо, Иван. В завершении такой вопрос. Что бы ты посоветовала
клиентам, людям, которые делают ремонт и у которых нету руководителя проекта? Что бы ты им посоветовала? Во-первых, заиметь такого руководителя проекта, конечно же. Если вы делаете по дизайн-проекту, то это снимает очень много на самом деле вопросов и головных болей. Начиная от того, что вам что-то не вовремя поставили, что вот должно прийти на объект, но этого до сих пор нет, и это же нужно постоянно мониторить. Это же не одна позиция, там, допустим, не только мы ждем один светильник, это там штук 15 светильников, это какая-то куча аксессуаров там сантехники, это еще какая-то мебель, это еще какие-то там заглушки для розеток, и в общем этих деталей их очень много, и это все нужно постоянно держать в фокусе. Вот. И как только этот фокус снимается, вот обязательно, как только ты туда не смотришь, там что-нибудь пойдет не так. Вот. Соответственно, всех нужно постоянно взбадривать, чтобы все вовремя приходило, привозилось. А когда оно придет или привезется, еще может оказаться, что где-то что-то поломано, где-то что-то недокомплект, и, соответственно, за этим тоже нужно следить, это нужно связываться с поставщиком, отправлять, менять, следить, когда он там привезет, потому что поставщики тоже такие ребята, они могут забрать и забыть, вот, и нужно их постоянно, конечно, бодрить, чтобы они это дело возвращали в целости и сохранности. Ну, еще за строителями нужно присматривать. Там вообще глаз да глаз. Ну, мы стараемся, конечно, работать со строителями, которые уже взрослые ребята и делают сами все хорошо. Но, конечно, всегда есть вопросы. То есть у нас проходят оперативки еженедельно на объекте, и это не просто так. Всегда каждую неделю есть какие-то вопросы, которые нужно решать. И вопросы эти и по стыкам, и по поставкам, и по каким-то узлам. В общем, очень много разнообразных вопросов. В общем, друзья, я всегда рассказываю так, что руководитель проекта – это капитан корабля, который ведет этот корабль к результату, то есть к готовому ремонту. А все остальные – это команда, которая подчиняется этому капитану. Прораб со своей командой строителей, дизайнер, поставщики, то есть это все команда. А заказчики – это хозяева корабля на палубе с коктейлем, загорают у бассейна. Да? Понятный образ? Поддерживаешь мой тезис? Конечно, я очень всегда стараюсь сделать так, чтобы у заказчика как можно меньше было нервотрепки, связанные с ремонтом. То есть все какие-то вопросы, которые у нас есть на объекте, мы решаем внутри. И если это уже крайний случай, когда нужно согласовать действительно с заказчиком, уже тогда мы его выносим на согласование. Но тут тоже главное правильно к этому подойти. Не отправить вопрос в никуда, идите решайте, а вот продумать уже какие-то варианты решения и предложить эти варианты заказчику, чтобы он уже понимал, если он выберет этот вариант, чем это грозит, или этот вариант, чем это грозит. И тогда уже, я считаю, вот такая работа должна быть проведена с заказчиком, чтобы у него был максимальный комфорт от общения с нами. Ну, вот так вот, друзья. А мой главный тезис звучит следующим образом, что любую работу должны выполнять профессионалы, и не просто, а команда профессионалов, и каждый должен делать свое дело. Дизайнер следить за красотой, а руководитель проекта двигать весь процесс вперед и добиваться результата. Спасибо, Таня. Да, пожалуйста.